Фига себе, нифига себе. Походу серьезный чел. Я даже не знаю, как это воспринимать. Это прям либо пугало байкера, пугало байкера, либо это он, короче говоря, противник байкеров. Надо побыстрее просто уезжать от него, потому что у него, возможно, туша байкера там настоящая. Чучело. Охотник на байкеров, короче говоря, собирает коллекцию. Блять, вот один раз какую-нибудь хуйню сотворит человек, блять, добра не жди от него. Сейчас. Чё говоришь? Ну ты в меня перестраиваешься, братан. Нет, ты сейчас у меня перестраивался. Ну я понимаю, я же ничего без претензий. Я понял, хорошо. Он, наверное, первый раз тоже все видел, да, когда через 5 пол... А, ну он сейчас тоже все видит, я понял. Манера вождения, уровень Ford Focus хэтчбэк, короче говоря. Просто чувак так ездит, а потом еще спрашивает, почему ему бибикают. Слушайте, нормальная стратегия, мне нравится. А если там тетя таксистка, а такое слово есть вообще? Вот они, короли дорог. Вот вы думали, кто король дороги? Мотоциклист? Нет, вот они, короли дорог в Москве. Собиратели пробок. Блядь, такой нахуй, ебаный в рот. О, ни хрена себе. Я уж думал, невидимый геликоптер какой-то, черные вертолеты натовские прилетели, а нет. Это он просто взлетал. Пять, 5. Что я даже на пятерке отвлекся, не обратил внимания, как Мерседес планирует меня обогнать. У него это даже получилось на время. А таких вещей прощать, конечно же, нельзя. Тем более немцам. Получится у меня сегодня подключить к стану, да. Самый медленный разворот, блин, этого года. И в самом неудачном месте, прям рядом
с пешеходным переходом. Бля, вы смотрите, она все так делает, по-моему, это женщина. Она все так делает, она и повернула сейчас так. Опа-на, вы посмотрите, кто-то вылетел, походу. Кто-то, походу, вылетел вообще на тротуар. Мотобатовцы там стоят. Тут какая-то дичь произошла, вам точно говорю. Вылетел, походу, на Infiniti или что это? Ебать, вы смотрите, остановку снес. Слушайте, это, я думаю, в новости попадет. Либо остановку, либо рекламный стенд какой-то. Ёлки-палки, мотоциклов не видно, кстати, вообще. Так что, видимо, один чудик на машине что-то исполнил, либо его подрезали. Вот это отстрелы, пацаны, вот это вот отстрелы. Мой фазер просто детский сад по сравнению с этим. Да не, ну конечно да, ну по эмоциям тут сразу понятно все. Повеселее едет, чем фазер. Сейчас даже режим не спортивный стоит, а ну этот стандартный типа. Да, но это pure evil, чистое зло на самом деле. По звуку все понятно. Между рядов зашибись, она, конечно, очень маленькая. Управляется еще проще даже, чем фазер, мне кажется. У R-ка есть R-ка. Не, ну все понятно, мотик топ, что тут говорить. Двухминутная поездка, все поставил по своим местам, да? Ну, посадка, конечно, неудобно, но как бы, в принципе, даже можно привыкнуть. Если вы прям фанат такого, то можно привыкнуть к этой посадке. Вот. Движок валит, но я говорю, по сравнению с фазером, честно говоря, ну, примерно это и ожидалось. То есть, ну, движок-то один. Примерно то и ожидалось. Просто это более форсированный, как бы, но суть та же, на самом деле. Это, по-моему, другое поколение, да, движка, но суть та же. Коробка то же самое, сцеп то же самое. В принципе, вот так. Че, ебам? Да. Все, чел потерял дар речи. Чуваки идут, вообще не парятся, просто на красный. Им нормально. Смотрят такие, типа, они что ждут, что я сейчас, типа, ну, какой знак они ждут от меня, что я должен на заднее встать, чтобы они пробежались немного. Я же тоже, ну, не еду, потому что они идут, я же их пропускаю. Не, ну это, вот вы мне скажите, это не мудак? Мне можно ругаться матом в данном случае? Вот все хейтеры, когда я там матом ругаюсь, да, вот в данном случае можно или нет? Можно определить его как дебилоида вообще последнего? Я думаю, можно. Я делаю ставку на то, что можно. Чуваки, походу моя аура действует плохо на предмет. Ну, вы видели, я силой мысли, я так хотел на самом деле. Я просто силой мысли, короче говоря, уронил ее.
Смотрите-ка, первая ситуация в этом году, когда БМВшника подрезали бедного. Причем кто подрезал пикапа, вот, а вообще адекватные обычные люди ездят на пикапах. Всем привет еще раз. Уже сезон, я езжу на мотоцикле, привезенном под ключ с японского аукциона. Еще раз. С японского аукциона. Под ключ. Под ключ. Всем привет с японского аукциона. Уже сезон. Всем привет еще раз. Уже сезон, я езжу на мотоцикле, привезенном под ключ с японского аукциона. Под ключ уже сезон.